Первая книга Царств, 2 глава, читая 27 стиха по 31. Я молюсь, чтобы Бог мне дал благодать закончить эту тему сегодня. И пришел человек Божий к Илию и сказал ему: так говорит Господь, не открылся ли я дому отца твоего, когда еще были они в Египте, в доме фараона? И не избрал ли его из всех колен Израилевых себе во священника, чтобы он восходил к жертвеннику моему, чтобы воскурял от фимиам, чтобы носил ефод передо мной. И не дал ли я дому отца твоему от всех огнем зажигаемых жертв сынов Израилевых? Для чего же вы попираете ногами жертвы мои и хлебные приношения мои, которые заповедал я для жилища моего? И для чего ты предпочитаешь мне сыновей свои, ушишная себя начатками всех приношений народа моего Израиля. Посему так говорит Господь Бог Израиля: я сказал тогда, дом твой и дом отца твоего будут ходить перед лицом моим вовек. Но теперь, говорит Господь, да не будет так, ибо я прославляющий меня, а бесславящий меня буду посрамлены. Последняя фраза говорит: ибо я, Бог говорит, прославляющих меня, а бесславящий меня буду посрамлены. Очень серьезное заявление со стороны Бога. Бог говорит, Он прославляет прославляющие Его. И те, которые Его не прославляют, бесславящие Его, Бог говорит, Он посрамит. Давайте задумаемся, что мы делаем с Богом. Прославляешь ли ты Его или ты бесславишь Его? Бог прославляет тех, кто славит Его. Если вы почитаете Бога, если вы уважаете Его, Бог вам даст уважение. Вас буду почитать. Если вы любите Бога, вас будут любить. Если вы обеспечиваете Богу, если вы давайте Богу, то Бог вам будет давать. То, что вы ожидаете от Бога, во многом это зависит от того, то, что вы даете Ему. Вы слышите меня? Если вы хотите, чтобы Бог прославил вас, начните прославлять Бога. Видите, когда мы приходим на служение, и музыка играет, да? И люди поют здесь на сцене, это не просто песни. Вы слышите меня? Это не просто музыка. Это прославление. Что я сказал? Это прославление. Мы прославляем Бога. И то, что вы видите здесь, это не просто музыка, эстрадная музыка. Или джазовая музыка. Или любая музыка, как вы бы ни назвали ее. Мы знаем характер Бога. И мы делаем согласно Его слову. Мы знаем тайну, которую многие люди в миру не знают. В миру люди играют музыку, чтобы веселить себя. Но мы убиваем две зайцы одновременно. Мы прославляем Бога и мы получаем радость от этого. Поэтому я говорю, мы убиваем двух зайцев одновременно. Но самое главное, мы не просто веселяем себя, можно это делать дома. Но мы прославляем Бога, потому что мы знаем, когда мы Его прославляем,
Есть такой, кто прославляет того, кто прославляет его. Он прославляет прославляющего его. Он посрамляет бесславящего его. Он уничтожает людей, которые горды относятся к Богу. Дорогой мой, тебе надо, когда речь идет о Боге, тебе надо забыть о всех твоих дипломах, тебе надо забыть о всех своих славах собственных, тебе надо забыть о всех своих достижениях и посчитать его, и смирять себя перед ним. Многие люди мучаются в миру, они говорят, почему мне так плохо? Неужели нет Бога на свете? Бог есть на свете, но начни прославлять Бога, и ты увидишь, что Он тебя не оставит там посрамление. И очень часто люди просят деньги, да? Они приходят, и они просят помощи, финансовые или физические помощи. Но мы говорим им, вы приходите к Богу. Они говорят, я голодный, а вы говорите, приходите к Богу. А это потому, что мы знаем характера Бога. Бог не оставляет посрамлений те, которые прославляют Его. Поэтому даже когда тебе очень-очень плохо, начни прославлять Его даже тогда. Потому что когда ты начинаешь прославлять Его, Он прославляет также прославляющий Его. Но если ты скажешь, что мне слишком плохо, что я не могу прославлять Его, то ты зашел в тупик. Именно там ты останешься, ты не вылезешь никогда. Но если там в тупике, ты начнешь прославлять Его, у него есть слово Его, у него есть принцип, что Он всегда прославит, прославляющий Его. Он тебя не оставит там. Кто-нибудь меня понимает? Теперь, почему мы читаем эту историю с 27 стиха? Я проповедую сегодня на теме место почета. Место почета. Что за место почета? Когда мы читаем это место Писания, мы читаем о человеке, который зовут Илии. Аминь? Или. Этот человек был служителем Божьим. Он был священником Всевышнего. Он был священником Бога живого. Но где-то на пути, пока он служил Богу, он забыл прославить Господа. Он допустил ошибку. И именно об этом мы будем рассматривать. Об этом мы будем говорить сегодня. Это мы будем прославлять, это мы будем разъяснять сегодня. Что такое место почета? Место почета для Бога, о котором мы говорим сегодня, есть служение. Если вы пишите это себе. Вы заметите то, что я сказал в начале. Бог прославляет прославляющих Его. Правда? Теперь, Бог хочет прославлять всех Его детей. И из-за этого, благодаря этому желанию Бога прославить или прославлять всех детей Его, Он постановил, чтобы все дети Божьи могли служить Ему. Он дает нам возможность служить Ему. То есть, через служение мы прославляем Его. Нашими делами, нашими служениями мы не оплачиваем Его за то спасение, которое Он дал нам. Служение, которое мы несем для Бога, мы это делаем, потому что Он создал возможность нам, дал нам возможность прославить Его. Так что, когда я служу Господу, тем, что я являюсь проповедником, да, я служу вам, я помогаю людям, но на самом деле, для меня, то, что стоит на первом месте, это не это. Это то, что Бог мне дал возможность прославить Его. И когда я прославляю Его, я имею покой, я имею мир. Потому что я знаю, что Богу, кому я служу,
Есть тот Бог, который прославляющих Его. Служение, я еще раз повторяю, что для чего нужно служение для христианина? Для чего Бог создает и требует от нас, чтобы мы служили и несли Ему служение в Его доме? Без проблем Бог мог бы послать ангелов, чтобы делать то, что мы делаем. Бог мог бы делать то, что мы делаем сейчас без нас, автоматически сам. Просто вы говорите только слово. Бог мог просто говорить одно слово и, все то, что ему надо появиться. Но он так не делает. Он говорит, ты сделай это. Он не говорит, чтобы неверующие это делали. Он говорит, чтобы ты, неверующий, ты, который уже покаялся, ты, который уже стал детем Божьим, он дает тебе честь служить ему. Почему? Потому что это есть его способ дать тебе возможность его прославить. Он же знает, что когда ты служишь ему, ты прославляешь его. И он тогда только сможет тебя прославить. Поэтому, когда мы говорим о том, что нам необходимо иметь служение, мы стараемся, потому что мы, поставлены над вами, мы стараемся просто поощрять вас, пойти и быть на том почетном месте, где Бог сможет прикасаться более близко к вам. Ты скажешь, я же не в группе прославления, я не в хоре также. Видите, служение, прославление не только на сцене. Ты можешь прославить Господа, даже если ты делаешь уборку зала. Бог видит это такое же служение, как я, который проповедую. То есть служение, которое у тебя есть. Служение, которое Господь Бог тебя предлагает. Любое, какое бы оно ни было. Есть способ его прославления. И если вы на служение, вы должны знать, где вы находитесь. Вы находитесь на месте почета. Место чего? Почета. Место почета. Почета. Место чести. Потому что Бог говорит, кто дает мне честь, я даю честь. Кто прославляет меня, я прославляю его. Поэтому, когда вы приходите в церковь, вы не должны находиться в состоянии бесславия. Потому что кто бесславит его, что он делает с ними? Он посрамляет их. Не то, что он начинает бить вас, не то, что он начинает уничтожать вас, но его близости нет с вами. Видите, я вам расскажу, что такое служить Господу. Служить Господу, Господь это царь, правда? И Библия говорит нам, что служить Господу это подобно на разные сосуды и разные изделия присутствия царя. Вы помните, что в Тимофею он говорит, многие из вас, вы есть сосуды, глиняные, так? Многие серебряные сосуды, немногие золотые сосуды. То есть Господь сравнивает нас и наше служение с сосудами. Аминь. Теперь, что сосуд делает? Сосуда есть то, что приносит либо воды, либо пищи присутствие Господина. Это есть то, что Господин использует, чтобы давать себе удовлетворение. Вы слушаете меня? Теперь, если вы есть, допустим, стакан, это сосуда Божий, правда? Теперь, когда вы есть сосуда таким образом, Господь сможет прикасаться к вам. Допустим, ты стакан, Богу необходимо, Бог есть царь, ему необходимо пить, он берет стакан и он пьет. Это значит, Господь прикасается к тебе, дотрагивается до тебя. Если ты есть, тарелка, он берет тебя, он ест оттуда. Ты в его столе, ты находишься в его столе. Это физическое изображение.
духовного факта, духовного естества. Вы понимаете меня? Это попытка перенести физическим разумение, понимание, то, как Бог видит вещи в духовном мире. Поэтому Бог часто называет его служителей, вы знаете как? Сосуды. Почему сосуды? Потому что они находятся в его столе. Теперь, все верующие, поймите это правильно, все верующие люди находятся в его доме, духовном доме, в Царстве Божьем, правда? Мы все там. Но не все верующие находятся на его столе. Кто-нибудь меня понимает? Только его служители являются его сосудами. Только его служители находятся у него на столе. И когда Господу нужно что-то, он прострагивает его руку. Поэтому он говорит через служителей. Поэтому он использует и употребляет служителей. Почему, допустим, может быть, вы задумались когда-нибудь? Почему Бог часто может служителям раскрывать? Допустим, когда я прихожу сюда, но я это не делал сегодня, но я все равно видел проблемы, которые были в зале. Я видел ситуации в жизни людей. Я это часто вижу. Почему? Потому что Бог есть Бог. Аминь. И Богу все известно. Бог все знает. Когда Господь что-то делает, Он дает приказы ангелам и так далее. Он говорит и так далее. Но если я есть его сосуд, конечно, есть разные сосуды. Есть глиняные, есть золотые, есть серебряные и так далее. Так? Но если я есть его сосуд, допустим, это стакан, допустим, это я в духовном мире, да. И допустим, это пример. И Бог общается с ангелами. И я, будущий сосуд Божий, прохожу время с ним. И когда ему что-то необходимо передать людям, он меня использует. Допустим, стакан, когда он пьет, я иду в его рот и так далее. Я в его присутствии постоянно. Когда он обсуждает какие-то темы, я имею возможность слушать и видеть то, что он делает. Поэтому очень часто, когда люди говорят Богу что-то, Бог дает мне возможность слышать то, что люди говорят ему. И я просто это слушаю, и я могу это передать. Потому что я есть его сосуд. Я перед ним. Быть служителем Бога – это находиться, или находиться в присутствии его. Быть служителем Бога – это обозначает быть на почетном месте в доме. Что значит место почета? Что значит почетное место? У многих из вас есть квартира. Или если у вас нет, вы когда-то видели квартиру. Или побывали на квартире. На квартире есть разные изделия, разные вещи. На квартире есть диван, может быть, стол, шкаф, и разные многие вещи, плитки и так далее. Но есть некоторые вещи в любом доме, в любой квартире, которые находятся на почетном месте. Допустим, когда вы входите в большинство квартиры, вы можете заметить или замечать огромный шкаф с какими-то сосудами, интересными изделиями. Особенно женщины, они гордятся, что они хозяйка, и у них все это есть. Это почетные вещи, которые обычно находятся в почетном месте. Такие сосуды, такие тарелки, такие хорошие оформления, такие с орнаментами и так далее. Они не часто их выносливают, чтобы кушать. Допустим, каждый день, когда они кушают, есть такие сосуды, которые не трогают, только когда почетные гости приходят. Есть такое?
To jakby pojeli, ja сегодня. Почему вы сознательно не выносливаете все сосуды сразу и используете каждый день для детей, для ребенка, для всех? Потому что есть некоторые из них, которые есть почетные. Потому что они почетные, вы храните их специально. И вы даже берегите их, чтобы они не разбились. Почему я склону? Люди, которые служат в церкви, они подобны на эти почетные сосуды. И Бог заинтересован, чтобы ты и я, чтобы его дети были все на почетном месте. Как мы достигаем это? Как мы туда приходим? Через служение, которое мы носим ему. Несем ему. Через служение. Служение в духовном мире, в духовном доме Божьем, который вы несете в Господу, носите ему. Это служение есть почетная вещь. Когда вы находитесь на служении, вы на почетном месте. Или был и находился на самом почетном месте в Израиле. И Бог очень уделяет внимание его служителям. Он говорит, допустим, не прикасайтесь к моим служителям, моим помазанникам. И потому что я обороняю, я защищаю их даже от царей. Потому что они почетные сосуды. Дорогой мой, стремись служить Богу так, чтобы находиться на почетном месте. Это не тяжело. Просто поставить остальные вещи на втором месте и поставить Бога на первом месте. И нести ему служение. Но сегодня я бы хотел просто говорить об этом Илии. Я просто молюсь, я не знаю, даже если молитва поможет сегодня. Наверное, время не хватит. Давайте посмотрим, пожалуйста, первое послание Тимофею, первую главу. Первое послание Тимофею, 1, 12, 13. Первое Тимофею, первая глава, 12-13 стихи. Благодарю давшего мне силу Христа Иисуса, Господа нашего, что Он признал меня верным, определив на служение. Меня, который прежде был хулитель и гонитель и обидчик, но помилован, потому что так поступал по неведению в неверии. 12 стих говорит. Апостол Павел говорит о себе, о его жизни. И он говорит, я благодарю, если у тебя есть служение в Доме Божьем, в церкви. Это есть повод уже, чтобы ты каждый день был полный благодарения Богу. Видите, он не сказал, что я поставил себе на служение. Он говорит, Бог признал меня верным и определил. Ничего не случается случайно, особенно в Доме Божьем. Если ты стал служителем, или если ты стоишь на месте, на каком-то служении, это не случайно. Это Бог определил тебя на это служение. И Павел за то, что Бог его определил на служение, каждый день благодарит Бога. Он полный благодарение, что он находится на служении. Представляете? Между прочим, многие не ценят то служение, которое Господь дал. Многие не ценят то, что они находятся на служении сегодня. Благодарю Господа Бога моего, что поставил меня верным, определив на служение. Разными способами можно служить Господу. Можно силой, энергией. Есть некоторым, которые нужно служить Господу в своей
физическое силой. Есть другие, которые служат Господу своим знанием. Есть некоторые, которые служат Господу своим финансам. Есть другие, которые служат Господу, своими духовными дарами. Но это не важно, какое служение. Он говорит, определи меня на служение. Благодарно ли твое сердце? То, что Бог определил тебя на служение. Он говорит, я, бывший гонителем церкви, прежде чем ты пренебрегаешь или прежде чем ты пренебрегаешь твоему служению, задумайся сначала, откуда Бог тебя вытащил. И вспомни, что тебе надо быть благодарен. Никогда не рискуйте пренебрегать служение Богу. Даже на самом последнем месте церкви или где бы то ни было. Всегда видите это как честь. Всегда благодарите Господу за это. Всегда наполните себя радостью и благодарением, что Он посчитал вас и определил вас на служение. Теперь, может быть, вы здесь, и вы уже ходите в эту церковь несколько раз, и у вас нет служения в церкви, поднимите ваши руки, пожалуйста. Человек 500. Вас много. Находите это почетное место. Опустите руки, слава Богу. Находите это почетное место и займите им. У нас есть брат, который занимается служением. Встань, пожалуйста. У нас 20 новых служений, которые вы можете заняться. Подойдите к нему, он поможет вам. Или через ваши домашние группы. Аллилуйя. Что Он признал меня верным, определив меня на служение. Слушайте, пожалуйста. Что Бог призвал или признал Павла верным. Какой отчет у Господа есть для тебя в твоем служении сегодня? Как вы думаете? Вы думаете, что Бог посчитает вас верным? Может быть, вряд ли. Давайте посмотрим жизнь этого Илия. Бог его не посчитал верным. И я вам покажу, какая причина была за это. Почему Бог его не нашел верным. Вернемся, пожалуйста, первому царству, книга Царств. Первая книга Царств, 2 глава, откуда мы начали. Вы, конечно, уже привыкли ко мне, что когда я учу или проповедую, что там, где мы начинаем, мы возвращаемся туда постоянно. Так что не закрывайте эти места, мы вернемся. Аллилуйя. 2 глава, где мы читали, 28 стих, давайте будем читать. И не избрал ли его? Это Бог говорит. Не избрал ли я его из всех колен Израиловых себе во священника, чтобы он восходил к жертвеннику моему, чтобы воскурял фимиям, чтобы носил ефод передо мной. Видите, это есть, слушайте, это есть прообраз того, то, что я вам только что назвал, так? Ефод и фимиам и так далее, они есть те вещи, которые, они есть как сосуды, разные сосуды. И Бог говорит, что я избрал тебя, чтобы носить эти все разные сосуды передо мною. Скажите, пожалуйста, где Бог находится? Сейчас, в Ветхом Завете, где Он находится? Сейчас находится. Он здесь, в Духом Святым, но Он в основном там на небе, правда? Он только духовно здесь, но Он там на небе, так? Но тут же Бог же говорит, чтобы эти люди носили эти сосуды перед Ним. Потому что Бог смотрит на служение как стол, как
da stol i sasude ljudi, kak sasude которые ходят перед ним. То, что я уже вам объяснил, так? Так, Бог избрал этого человека, чтобы ходить и носить эти сосуды перед ним. И что случилось? 28 вторая часть. И не дал ли я дому отца твоего от всех огнем сожигаемых жертв сынов Израиловых? 29 стих. Для чего же вы? Он спрашивает, Бог спрашивает у служителей. Для чего же вы попираете ногами жертвы мои и хлебные приношения мои, которые заповедал я для жилища моего, и для чего ты предпочитаешь мне сыновей своих. Это был грех этого Илияс, первосвященника Израиля. Он сказал, что они попирают жертвы его. Это его дети в основном. Но Бог видел его тоже виновником в этом. Я вам расскажу, что случилось. Это был пастором, как бы первосвященником этой страны, целого государства. А его дети, он не занимался его детьми. Его сыновья были неверующими. Они отошли от Бога. И они начали жить, как люди в миру. И не только это, даже они начали даже красть из дома Божьего. Он видел все это. Я вам скажу, почему он не мог это менять. Потому что он возлюбил его семью, его детей больше, чем Бога. Он боялся, что если он сделает замечание его детей, может быть, он пытался уже это делать, что они обидятся на него. И они уйдут из дома, наверное. Вы понимаете меня? И из-за боязни, из-за любви, и он не хотел ранить его детей. Но спокойненько можно ранить Бога, кого ты не видишь. Бога же нету здесь. Можно его ранить, а детей мои я не могу ранить детей. Я люблю их, сына. Дети, которые не посчитали Бога, являются неверующими. Теперь слушайте сюда. Из-за этого греха, вы слушаете, что я говорю? Он служил Богу, так? Но не дисциплинировал своих детей. Бог осудил его и сказал, что он неверный. И 29 стих, и 30 стих. Поэтому, так говорит Господь, Бог Израилев. Я сказал тогда, дом твой и дом отца твоего будут ходить перед лицом моим вовек. Это то благословение, которое должно было быть на них. Но теперь Бог изменяет это повеление. И он говорит, но теперь, говорит Господь, да не будет так. Ибо я прославляющий меня, а бесславящий меня буду посрамлены. И 31 стих, вот, наступают дни, в которые я подсеку мечты твою и мечты дома отца твоего, так что не будет старца в доме твоем. И в этой семье все начали умереть в молодости. Почему? Потому что человек, кого Бог доверял так сильно, и доверял многому, и поставил его на служение перед ним в его столе, на его столе, он не нашелся верным. Какая причина была там? То, что он возлюбил. Библия говорит здесь, 28-29 стих, предпочитает сыновей. Он предпочитает сыновей своих перед Богом, до Бога, лучше, чем Бога.
On почитает его детей больше, чем Бога. Есть многие здесь, которые читают Библию, но не замечают эту ошибку. Многие из вас, ваши неверующие дети, или неверующие родственники, или неверующие мужья и жены, часто вас препятствуют от того, чтобы исполнять то служение, которое вам вручил Господь. Видите, тут я не говорю, заметьте, пожалуйста, и то, что я скажу сейчас. Я ни в коем случае не говорю, что нам надо бросить семью или родственников, отказаться от родственников и пойти за Богом. Нет, даже Бог это не хочет. Потому что первое послание от Тимофея, 5 глава, 8 стих, говорит, что тот, который не заботится о родных своих, тот больше, чем неверного. Хуже, чем неверного. То есть Бог ожидает от вас, чтобы вы любили и чтобы вы заботились о своих родных. Ни в коем случае вы не должны бросать семью. Это невозможно. И если я слышу, что кто-то в этой церкви это делает, бросает детей или бросает родственников, я буду разбираться с этим человеком. Вам нельзя бросать семью. Конечно, я понимаю тех людей, которые вы живете, есть некоторые, кто живут не расписаны с мужем или с любовником, или с любовницей. Это надо бросать быстрыми темпами. Потому что вы живете в грехах. Это не семья, это грех называется. Прелюбодеяние или блуд. Как вы хотите. Так что таких нужно бросать. Но я говорю о семье, о законной семье. Вы слушаете меня? Нельзя бросать. Но в том времени должен быть баланс. Вы должны уметь ставить первичное. Где? Первым. И вторичное – второе. Первичное должна идти наша любовь к Создателю. Потому что если бы не он дал вам эти детей, вообще, куда ты? Если он не даст тебе, если он тебе не дал этого ребенка, тебе не нашел все равно. Поэтому мы любим его больше. Все то, что мы имеем, это он нам дал. Не обязаны, это ему. Поэтому то, что он дал нам, не должно препятствовать нам служить ему. Получается, он виноват, что он вам дал это. Поэтому он не дает вам что-то, чтобы потом эта вещь препятствовала вам от служения ему. Наоборот, он хочет, чтобы то, что он дал вам, способствовало ваше служение ему. А если это какой-то наглый какой-то не хочет, пускай Бог разберется с ним, но я пойду служить Богу. Но вы не бросайте их, вы молитесь за них, вы заботитесь о них, вы делаете свои обязанности. Аминь. Аллилуйя. То есть это есть одна главная причина, почему многие люди пропускают их призвание и не исполняют, и попадают, и падают с места почета. Помните, есть место почета на служение. Бог снимает людей с служения часто. Они падают с места почета по разным причинам. Это одна из причин. Вроде бы не он виноват, но он не дисциплинировал своих детей. Теперь поймите мне, пожалуйста, правильно, церковь. Я пастор этой церкви. Это подобно на священника в Ветхом Завете. Бог мне дал очень много детей. Вы есть мои дети духовные. Я такой маленький, а я имею такие детей. Ну, что поделаешь? Парадокс, но это духовный факт. Вот. Перед Богом
jest deity, który Bóg nie dał. Bóg однажды мне сказал, месяц назад, что я ожидаю, чтобы ты сделал ошибки в церкви, чтобы ты требовал дисциплину и ощущение, и святость у людей, которые ходят в церковь. Потому что я буду у тебя спрашивать. Особенно у людей, особенно от тех людей, которые находятся на служении. Каждый должен быть предельно дисциплинированный, потому что это есть служение не к начальнику миру, не к начальнику на земле, но это служение к царю царей Господу Господу. Поэтому, если кто ходит на библейские занятия, на лидерской школе, по понедельникам, вы уже видели, что я там творю. И не только там. Если кто бывает в офисе, или кто работает в офисе, то уже, наверное, уже слушаешь что-то. Потому что я не хочу оказаться на месте Илии. Я не хочу терять то благословение, которое Господь имеет в виду на Украину из-за какого-то негодяя. Я знаю, что это не приходит сразу. Поэтому я работал над вами. Я знаю, что Господь не дал только гадаев, только хорошие людей, не негодяев. Все хорошие. Поэтому, даже если что-то не получается, я знаю, что получится во имя Иисуса. Не позволь Богу тебя снять с места почета. Не позволяй Богу снять тебя с места почета. Не позволяй Богу тебя снять с места почета. Но, если ты не поступаешь как человека, который находится в месте почета, то у меня уже нет выхода. Как больше слуг здесь, который находится на месте священника, как Илия, я должен проявлять дисциплину, и если надо, я тебя сниму. Слава Господу. Давайте откроем быстренько. От Луки 13. От Луки 13 глава. От Луки 13. 6 стиха по 9. От Луки 13. 6 по 9 стихи. И я читаю. И сказал эту притчу, некто имел, Иисус говорит притчу, некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу и пришел искать плода на ней и не нашел. Вы слушаете? Человек имеет виноградник и посадил там смоковницу, но пришел искать плода на ней и не нашел. И сказал виноградарю, вот, я 3 год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Так что сруби. Видите, господин хозяин виноградник сам не срубает. Он говорит, чтобы виноградар срубил это. Так что есть эта церковь, которая у нас есть, это не моя церковь. Это есть церковь Иисуса Христа. Аминь. Но он поставил меня как менеджер, как виноградар. И я должен ухаживать и смотреть за это. И я знаю требования Божьи. Требования Божьи, чтобы каждая смоковница принесла плода. Аминь. И если какой-то смоковница не приносит плода, то я знаю, что Господин и придет, чтобы срубить это. Вот. Дальше читаем. Вот в 3 год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее. На что она землю занимает. Не надо землю занимать. Если ты не можешь делать, сруби. Но он сказал ему в ответ, Господин, оставь ее. И на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом, не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее. Виноградар есть тот, который ходатайствует за смоковницей.
что Господь потерпит, помилуй, потерпи, помилуй. И я работал по такому же принципу. Я с первого неудачи человека не срубаю. И очень многие люди спрашивают, а почему этот человек очень много вещей делает неправильно? Почему пастор ничего не делал? Благодать, имеет терпение к нему. Первый раз, хорошо, второй раз, окей. Третий раз, имеет благодать к нему, благодать к нему. Но четвертый раз, уже все, срубишь. Вы видите? Это есть слово Божие. Но я молюсь, что не придется Богу это делать, или так поступать, ни со мной, ни с вами во имя Иисуса Христа. Мы найдем наше место по счету. И мы удержим это место. Не просто удержим за собой, но мы будем служить Господу всеми силами, которые Он нам дает, теми средствами, которые Он нам дал, теми способностями, которые Он нам дает. И мы будем даже делать трудиться сверхсилы, чтобы прославить Его имя, во имя Иисуса Христа. Но зная, что наш труд не зря, не тщетно перед Ним. Потому что Бог есть тот Бог, который вознаграждает. Он есть тот Бог, который прославляет прославляющих Его. Если вы даете Ему честь, Он есть тот Бог, кто дает честь, почитающих Его. Если вы благословляете Господа, Бог есть тот Бог, кто благословляет благословляющий Его. Но Бог дал все возможности, чтобы мы все могли прославлять Его через служение, которое Он предоставляет нам всем. Слава Господу. Аллилуйя. Аллилуйя. О, слава Господу. И сегодня, буквально сегодня, слава Богу, что у нас уже ночная молитва будет завтра уже в городе, в центре. Росток, откуда наша церковь начала. Слава Богу. И уже послезавтра, не завтра, уже послезавтра, то есть после следующей пятницы за это, уже мы начнем новую систему, как мы будем вести ночную молитву. Каждый район будет вести ночную молитву. Каждый район, допустим, железничный район или железнодорожный район будет вести в эту пятницу. Следующий район, может быть, Жотновый, может быть, следующий район будет, Харьковский, может быть. То есть, чтобы все начали ходить на ночную молитву. Может быть, следующий Борисполь или какой-то. Чтобы все начали принимать участие в церкви. Это моя обязанность способствовать вас, служить Господу, занять место почета, чтобы Он мог прославить вас. Так что начните привыкаться сидеть в ночной молитве, пока мы не начали. Аллилуйя! Я не закончу. Но все равно время уже прошло. Давайте встанем. Слава, слава, слава Господу. Слава Господу. Аллилуйя. Аллилуйя. Слушайте, пожалуйста, еще одно место Писания, которое я прочту до того, как мы пойдем. 1 Коринфянам, я прочту 1 Коринфянам 9 глава, 16-18 стихи. 1 Коринфянам 9 глава. 9 глава, с 16 по 18 стихи. До этого я еще хотел сказать, что кроме близких и родственников, есть еще одна вещь, которая мешает людям служить Господу на почетном месте. Это есть работа, мирская работа. Очень многие люди любят работу, свои карьеры, карьеризм, больше, чем Божьи дела, больше, чем служение. Дорогой мой, карьера ваша или работа ваша, это несравненно низко сравнение с служением Богу. Если вы прочтете Евангелие от Иоанна, 21 главу, там Иисус Христос, Иисус только что явился ученикам после Его воскресения из мертвых. И Он ушел, Он исчез опять. И ученики после Него начали говорить, слава Богу, что Иисус Христос воскрес из мертвых и так далее, и так далее. Но на второй день, вы знаете, что Петр предложил ученикам?
Piotr приложил ученикам. Ученики, ну поймите, что мы вообще-то, Иисус уже ушел, а мы вообще-то рыбаки. Давайте пойдем словим рыбу, ну. Надо же кушать. Когда Иисус был здесь, Он задержал нас. Теперь нам придется себя задержать. Таким же образом, это происходит сейчас со многими людьми. Бог зовет тебя на служение и говорит, что нет, я пойду ловить рыбу. Он любит, потому что он был рыбаком, это Петр. Он очень любит свою профессию. Он не хотел это оставить. Он говорит, я был, конечно, на 3 года с Иисусом, на вынужденный такой отпуск. Но теперь он уже ушел, я пойду на работу, я устроюсь. И они пошли работать, и ничего не получилось. Не словили ни одну рыбу. Но Иисус пришел к ним, и говорит, я видел, что вы ничего не словили. Хорошо, я помиловал вас. Теперь кините это сам сеть. Они кинули сеть и ловили очень большие рыбы. Иисус взял хлеб и рыбу и накрыл стол, короче. И говорит, давайте покушаем. И когда он кушал с ними, он обратился к Петру, потому что это начало от Петра. Это он сам такой опытный рыбак. И он говорит ему, Петр, ты уже забыл, что я тебе сказал, когда я тебя первый день призвал, что ты не будешь ловить Божий рыб, но что ты будешь уже ловцом человеков. Ну, людей. Ловцов людей. Петр говорит, а что мне делать? Он говорит, любишь, Иисус показал пальцу на рыбе, которые они словили, да? Потому что, наверное, Петру так было хорошо. Им было приятно, что столько рыбы мы словили сегодня. Слава Богу, аллилуйя. А Бог говорит, смотри на эти рыбы. Любишь ли ты их больше меня? Любишь ли ты их больше меня? Иисус указывает на руку или пальцу на ту вещь, которую всю жизнь Петр любил. Он любил свою работу, он любил свою профессию, он любил ловить рыбу, он любил свою карьеру. Но теперь время пришло, когда мы все с вами должны поменять местами. Между нашими увлечениями, работами и карьерами с Богом. Бог должен стать на первом месте. Это не говорится о том, что бросить работу. Если Бог тебе сказал бросить работу, не бросай работу. Работай. Но любовь в твое сердце должна принадлежать не работу, а Богу прежде всего. Место должно быть поменяно. И он говорит, если ты любишь меня, Петр говорит, я, конечно, тебя люблю. И говорит, я не верю. Еще раз он задал этот вопрос. Он говорит, я тебя люблю, Господи. Я не верю. Еще раз. Он говорит, я тебя люблю. Хорошо. Тогда паси avec moi. Брось это, кстати, и иди паси avec moi. Поэтому одна вещь, которая еще мешает людям исполнить волю Божью в их жизни, есть что? Вы поняли. Я прочту это в Коринфянам. 9 глава, 16 стиха по 18. Просто слушайте. Ибо, если я благовествую, то ничем не хвалится. Потому что это необходимая обязанность моя. Алло? Ибо если я благовествую, если я служу Богу, ничем не хвалится. Это значит, я не могу прийти к Богу, чтобы сделать карьеру с проповеди, служение. Слушайте меня, пожалуйста, очень внимательно. Скажите, служение есть служение. Карьера есть карьера. Работа есть работа. Мы не сможем делать из служения карьеру. Это служение Богу. Аминь. Ты не сможешь хвалиться тем, что ты служишь Богу. Или гордиться этим. Библия говорит, что хваляющийся хвалит Господу. И Павел говорит здесь. Ибо если я благовествую, то ничем не хвалится. Потому что это необходимая обязанность моя. И горе мне, если не благовествую. Павел говорит, горе мне, если я не служу. Сможешь ли ты говорить это сегодня, что горе тебе, потому что ты не служишь Богу? Горе мне, если я не благовествую.
Ибо, если делаю это добровольно, то буду иметь награду. Скажите, когда человек будет иметь награду в служении Господу? А если не добровольно, то исполняю только верное неслужение. За что же мне награда? Если не добровольно, зачем тогда тебе награда? За то, что проповедую Евангелие, благовествую о Христе безвозмездно. Не пользуюсь моей властью благовествования. Поэтому горе мне, если не благовествую. Потому что свои руки поговорите с Господом. Что вы хотите служить Ему. Вы хотите стать на почетном месте. Господь, я хочу стать на почетном месте. Я хочу стать возле Твоего стола. Я хочу стать вообще на Твоем столе, Господь. На почетном месте. Я хочу воспользоваться этой привилегией служения Тебе. Господь, определи меня. Определи меня на служение. Я прошу Тебя, Иисус. Найди мне место в Твоем доме. Найди мне место в Твоем столе. Давайте поговорим с Богом. Поговорите с Иисусом. Аллилуйя.